Долгие годы сижу на троне я. Меня считает сукиным сыном, полмира спасает самоирония и современная медицина. И я бы все это бросил чохом, прервав по кругу бегущий ролик. Но сыновья получились плохо. Один дурак, другой алкоголик. И оба глядят на меня с опаской. Забыть бы все, закопать бумаги, умчать с какой-нибудь синеглазкой, попить пивка в золотой Праге. Но пост мой, который столь многим нравится, почти исключает простое счастье. Если позволить себе расслабиться, практически сразу порвут на части. Потом парад слабаков, смута, свобода, равенство, грязь, флаги под песни про то, как теперь круто. Под разговоры об общем благе с пудовой правдою в каждом слове, с кадилом, нимбом, крюком, нагайкой, такие придут похлебать крови, что даже я покажусь зайкой. Ну все, пора. Пора за бумаги вершить немилость, латать трещины, а вы терпите меня, бродяги. Я, может, и зло, но для вас меньшее.